Приятно, как в детстве, с улыбкой сладкой, проснуться с утра на девятом десятке. И шустрый, как веник, как жучка счастливый, устроить пробежку за утренним пивом. И старая дочь со стареющей внучкой, которых зову я могучую кучкой, недобро взглянут на меня с укоризной, как смотрят враги на родную отчизну. А может, иная грядет перспектива, и кто-то другой будет пить мое пиво, а я буду спать под могильную кучкой, оплаканной дочкой, внучкой и жучкой. Спасибо.